Блакитное палево у кожный дому все большая колькость населенных пунктов Брешшина становится забеспеченной природным паливом. Довольно интенсивными темпами отбывается газификация на Пиншине. Тут у городским поселку Лагишин днями отбылся запуск блакитного палива у приватный сектор под обязанностью в наших пинских корреспондентов. Жыхар Калагішынабраніслава Калевіш нарэшцездачакалася гарадскіх умоваў, А магчымымі гэтыя выгоды цывілізацыі сталі толькі з падвядзеннем да до яе дома прыроднага газу. Вось ужо 10 гадоў ях жанчына страціла мужа і ўвесь цяжар па адцяпленні і ў трыманні свайго жылля лёг на яе плечы, што даволі складана рабіць у 76гадовым узросце.Цяпер з прыходам блакітнага паліва, нарэшце з'явілася магчымасць жыці з пастаянным цяплом і з гарачым водозабеспячэннем. Я жила все время, дрова достать их надо. Все это надо как-то думать, привести. А теперь я вот этот год, я не знаю, чем мне заняться. Это такая прелесть. Столько уже годы и некогда жить, если бы это хотя бы лет 10 раньше. Ожидающих корыстаться этим видом палева у Лагишини шмат больше за 500 дворов. Не дивно. На во что ж возиться с дровами деторфабрикетом и топить печь, коли можно сдобыть огонь одним поворотом вентиля. Тем больше, коли держава, забеспечивая сельских жихаров, под в выгляде 70% оплаты от расходов на газификацию и за обеспечением и льготным кредитованием. Вязковцам состоится оплатить только 30% от расходной суммы и все работы непосредственно в хате. В 2012 году нами было освоено бюджетных средств только для строительства распределительных сетей для населенных пунктов. 11 миллиардов было построено 59,6 километров газопроводов. В 2013 году нам тоже выделили 5 миллиардов и мы построили 38, 38 километров газопроводов. Спуском газа в приватный сектор газификация Лагишина завершена. На чарзе соседний агрогородок Валища, где уже сделаны первые кроки в накерунку за обеспечение блокитным палевом. И жадающие уже занимаются подведением сеток до уластных домов. В целом в Брестской области значит, на сегодняшний день построено и эксплуатируется без малого 9,5 тысяч километров газопровода. 222 агрогородков, которые находятся на территории нашей области, на сегодня газифицировано 146, это порядка ну, без малого почти 70 процентов. Оставшиеся 76 агрогородков не включены в программу газификации до 2020 года. Мария Кобец, Алиса Грыгоршук, Александр Дзяченко, Областные Новины, Пинский район.